Сегодня к нам приехал вот такой вот видавший виды боевой конь. С проблемой что-то стучит в верхней части мотора. Приехал он на эвакуаторе, чтобы определить, что это, что за дятел завелся внутри. Ну что, кожух был снят. Вот по поводу догадок о сальнике. Вот его выдавило, если вот здесь он на месте, то тут его выдавило. Так, ну в общем, сальник я на место поставил, масло залил, завел предварительно, посмотрел. Стук ушел, заводи. На холостых давление масла маловато, конечно, но я заметил вот такую историю. Вот этот вот кулачок, он не смазывается абсолютно. То есть все в масле. А вот именно вот этот вот, либо забитый канал, либо забитый канал, либо давления не хватает на него, чтобы продавить. Короче, надо разбирать тут, смотреть.